Тема часа «Стук колес». Гость студии Евгений Шлыков. Евгений, здравствуйте. Здравствуйте. Евгений, вы возглавляете Совет молодежи дирекции «Тяги». Там был создан волонтерский отряд, волонтеры работали все время. Вот хотелось бы знать, как пришли к этой идее и как это все происходит. Ну, волонтерский отряд у нас сформирован совершенно недавно, общий такой по дирекции. Он сформирован и придуман на третьем ежегодном слете молодежи локомотивного комплекса, который проходил в декабре прошедшего года в режиме онлайн. Там волонтерские наши коллеги, которые проводили в течение года по всей стране мероприятия, решили сформировать единый волонтерский отряд «Стук колес». Что это означает? Это нам позволит систематизировать нашу волонтерскую деятельность. В 2020 году в ряде региональных дирекций тяги были проведены достаточно масштабные и очень интересные социальные проекты реализованы. И сегодня нам единое такое направление позволит этот опыт приумножить, конечно же, систематизировать, найти необходимые нам ресурсы и в дальнейшем реализовывать нашу социальную политику компании, в том числе и на регионах. А как это будет в реалии происходить? Что будете делать? Да все достаточно просто. У нас есть уже накопленный опыт. Это и помощь, конечно же, пожилым людям, это помощь и ветеранам, и ряд других социальных направлений. И, конечно же, все это будет сформировано, исходя из стратегических задач нашей компании. То есть мы будем формировать это из X-матрицы, которую сформировали на слете молодежи. И в ряд таких мероприятий туда даже вошел у нас фестиваль волонтерский. То есть мы сейчас прорабатываем, как лучше его нам провести в онлайн или в офлайн. И, конечно же, мы будем максимально участвовать и в том числе и в мероприятиях Российской Федерации. Это и проект «Мы вместе» и прочее, прочее. К слову скажу, что в июне месяце именно наши волонтеры дошли до четвертьфинала конкурса «Доброволец России». А «100 колес» что это? Символичное название. К чему относится? Почему 100 колес? На самом деле идея родилась исходя из «Стук сердец», но все-таки мы все-таки локомотивщики, поэтому у нас «Стук колес» достаточно такая ярая тема, поэтому наша, я помню, по-моему, девушка предложила, говорит, очень было классно бы «Стук колес», потому что, ну, сразу ассоциация, понятно, железная дорога, и понятно, что это именно вот как «Стук сердец». Отлично. Совет молодежи дирекции «Тяги» – это сегодня сколько молодых железнодорожников входит в него? Сегодня Совет молодежи дирекции «Тяги». В него входят все 148 эксплуатационных локомотивных депо, 16 региональных дирекций «Тяги» и центральный аппарат ЦТ, собственно. Всего оргкомитет входит 148 лидеров под предприятием, 16 заместителей председателя на регионах. В общей массе нас порядка 3500 человек. Ну, вот на ваш взгляд, как вообще в целом молодые железнодорожники, они не боятся вступать в волонтерское движение? Ведь это нужно жертвовать каким-то своим личным временем, каким-то личным пространством, ну, что-то занимать. Как с этим? Ну, Совет молодежи сам по себе достаточно такая активная позиция, поэтому наши ребята, которые принимают активное участие, они далеко понимают, о чем идет речь, и понимают, что это, да, это в личное время, не всегда работодатель сможет его отпустить там по телеграмме и прочее. Но, тем не менее, достаточно активно ребята принимают участие. И действительно, вот я вот личную страничку в Инстаграме с этой молодежи смотрю, гордость берет за своих ребят, потому что действительно тут посмотришь, там видно, что здесь их наградил губернатор, там они провели акцию, там, вот у нас там следователи награждали нашего работника. То есть, ну, действительно, очень ребята активные, и им нравится этим заниматься. Уверен, что и дальше они будут развивать это направление. А вот Совет молодежи дирекции «Тяги» в соцсетях, он как представлен? То есть каждое региональное отделение свою страничку представляет и есть общая? Есть одна общая страница. Мы с регионов собираем информацию полностью на нашу страницу и публикуем там исключительно там, с определенным хэштегом. Ну, например, там юго-восточная дирекция, тогда будет юго-восточная Т там стоять. А общий хэштег – это молодежь ЛК. Я так понимаю, что такой орган, он постоянно рождает какие-то идеи, молодежные такие. Как вообще у вас с идеями, с реализацией, как с этим? Достаточно хорошо. Мы, несмотря на ограничения с коронавирусом, мы реализовали полностью план 2020 года. У нас план формируется, исходя из стратегических задач компании и дирекции, которые нам диктует Олег Сергеевич. Например, вот на слете молодежи локомотивного комплекса были определены ряд стратегических задач. Мы, исходя из этого, разрабатываем наши инициативы. Все мы формируем в формате X-матрицы. Нас научил Алексей Анатольевич Колотов, наш первый заместитель Департамента безопасности движения. И мы активно эту практику применяем, распространяем ее на дирекции. Это очень удобная практика с точки зрения отсечь лишнее
и действительно придумать качественные, правильные проекты. И все наши инициативы, они своего рода больших-больших проектов, которые распространяются на всю нашу сеть. А кто может войти в Совет молодежи дирекции «Тяги»? Ну, как правило, это, конечно же, в возрасте до 35 лет. Хотя в этом 2021 году оргкомитет принял однозначное решение, что во всех наших мероприятиях могут принимать участие любого возраста работники. Это, на мой взгляд, абсолютно правильное стратегическое решение, потому как действительно есть мероприятия, которым мы гордимся. Например, WorldSkills мы участвовали в 2020 году, организовывали. И я думаю, что в дальнейшем мы будем привлекать как можно больше работников любых возрастов. Евгений, как изменил онлайн-режим работу Совета молодежи дирекции «Тяги»? Честно, это был вызов, большой вызов для нас, потому что действительно надо было уходить в онлайн. Но что хочу сказать, в 2019 году, когда мы приняли решение сделать единый совет молодежи, мы уже работали на онлайн-площадках. Нам не составило большого труда перейти нашим системой управления в онлайн-режим. Тем не менее, ряд мероприятий, конечно же, мы увели из очного режима в онлайн. Но и, конечно же, есть и ряд мероприятий, которые мы хотели все-таки очно провести, например, встречу со студентами. Ну, нас поддержал Алексей Сергеевич Волинский и провел ее онлайн со всей страной. Это было тоже очень здорово, и мы очень гордимся этим мероприятием. Важна поддержка топ-менеджеров РЖД для вас? Для нас максимально важна поддержка, даже не в том плане, чтобы дали ресурсы, а в плане того, чтобы нас направили. Потому что мы почему и увязываем X-матрицу, строим, потому что нам необходимо четко понимать, что мы двигаемся в правильном русле, что мы действительно правильно понимаем наших руководителей. Вот эта вот смысловая информация, она очень важна для передачи. Поэтому и сделали единый совет молодежи. Для того, чтобы сразу сверху до предприятий доходила информация правильно, не в искаженном виде. И это очень важно для нас сегодня. И очень важно, и мы считаем поддержку таких руководителей, как первый заместитель начальника дирекции Владимир Анатольевич Кривоносова, заместитель начальника дирекции по кадрам социальным вопросам Воротнев Александр Сергеевич. Все они максимально принимают участие в наших мероприятиях, постоянно нас заслушивают, рассматривают, поддерживают, разговаривают с региональными дирекциями, с дорогами, чтобы у нас все было хорошо. Поэтому мы очень ценим их поддержку и всегда рады, когда они ставят интересные задачи. Евгений, но если говорить о волонтерском движении на 2021 год, какие ключевые задачи вот именно в волонтерского движения вы ставите себе? На сегодняшний день моя основная задача как председателя – это максимально распространить практики. То есть сейчас важно, чтобы наш волонтерский отряд «Стук колес» набрал на себя очень множество классных реализованных мероприятий, очень хорошо проработать их и максимально их тиражировать на сеть. Пусть у нас будет там 3-4 мероприятия, но они будут максимально продуманы, осознанные и было понятно технологии их выполнения. Как, например, в 2020 году мы участвовали в акции «Мы вместе». Мы подготовили памятку, рассмотрели, как ее правильно подходить к пожилым, как правильно там формировать диалог, что именно говорить, как подавать продукты, как помогать, как на какой машине ехать, как соблюдать безопасность свою. Вот эти все вещи сегодня важно проработать. Поэтому мы ставим задачу себе на 2021 год, конечно же, систематизацию. То есть надо действительно те практики, которые существуют на дорогах, те, которые уже реализуются, сегодня нашу практику распространить. Евгений, огромное спасибо вам за такой интересный разговор. Ждем вас еще раз в студии. Спасибо.